Сейчас мы снизу и поработаем. Есть много-много положений, которые используются в борьбе Положение верхов считается во многих случаях очень эффективным и оптимальным. Даже в бразильском джиу-джитсу, например, за то, что вы вышли такое положение, сразу зарабатываете кучу очков. Там можно бороться очень долго, никто никому не сделал прием, но вы четыре раза в в серии верхом, и вы выиграли. Почему? Мне непонятно, ну так есть. Вот. Значит, это положение хорошо тем, что в этом положении вы можете его бить, и вам удобно. А он как бы отбить не может, и ему неудобно. Тем не менее, э, тем не менее, давайте рассмотрим, что бывает, когда мы его бьем, а он успешно закрывается. Ну, какое-то время же это возможно. Тем более, что надо учитывать, что мы не, не получится, что я буду сидеть просто бить. Он же будет дергаться, это из-под меня пытаться вывести, меня столкнут. А кроме того, у него там за дверью товарищи, которые, если я не успею его забить, так там за несколько секунд, возможно, меня на будет бьет. И собьет, если вы летяне. Поэтому у меня времени немного. Давайте посмотрим. Есть два варианта его движения. Первый вариант, когда я убью, когда он закрывается максимально. Да. Ну, то есть там бам, бам, пытается выгрузить. И второй вариант, когда он отталкивает меня. где рука там, вытягивается. Да. То есть вот, соответственно, в зависимости от этого реакции мы можем сделать два простых приема. Если его рука выпрямилась, то, конечно же, мы воздействуем на меч просто и выходим сюда, в тишине, в тюрьме, в тюрьме. А если, например, его рука при ударах, с... Нет, при ударах согнулась, моя правая рука сейчас легла на его правую руку, то в этом случае мы выполняем удогорание. <связать> то есть я бью, рука выкрепилась, я ее прижимаю к себе и выполняем куда фиши и бью, где детали. Ну или вот аж Хороший контроль, удобный, красиво фотографируйте. <связать> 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 Если же его рука при ударе закрывается, согнение согнулась, моя рука левая попадает на его левую. Тогда мы всем телом падаем вниз, выполняем ну, горами. При удогорании, что важно и что обычно происходит, почему часто прием не получается. Люди берут захват и начинают поднимать локоть вверх. Гибкий человек может выкрутиться из этого положения. Поднимать локоть не нужно. Нужно вести его руку по полу, не отрывая и нужно упереться коленом в тазобедренный так, чтобы он не мог уйти в сторону. Тогда это будет эффективно. При удыхе шейки, то есть когда рука выпрямилась, мы должны практически одним движением. Перейти туда Не таз То есть делать прием нам уже известно. Вот сейчас мы сидим верхом, имитируем несколько ударов, любых, неважно, что мы делаем, там хоть так, хоть так, хоть так, как угодно. А он произвольно либо выпрямит руку, либо согнет. Если согнул, вы переходите на удогорами, если выпрямил, переходите на удохишики. Отжимай.